Помощница моя отмедитировала, теперь отдыхает. А я тут сетку тоже достала, чтобы с этой стороны хорошо попротирать окна. Мою, чтобы все-все-все достать. Люби, как солнце. Все чистенько. Красота. И тут, чтобы достать этот подоконничек. По-моему, красота. Залог здоровья. Опа. Теперь вот этот угол надо хорошо помыть. С этой стороны вроде чисто. Солнце шикардосное. Ира, помоешь окна, дождь пойдет. Пусть идет. Я эту хочу, она вся в пыли. Сняла сетку. Хочу ее под душем помыть. В общем, у меня такое утро, мои любимые. 15 минут восьмого. 7 утра. Ира встряла. Как всегда. Давай, открывайся. Люби, как солнце. Да, Люсечка, сейчас будешь мыться за столько-то времени, бедняга. Посмываем тебе всю эту твою грязючку. Комаров, ос, пчел. Смываем все старые энергии, мои любимые. Видите, какое все черненькое, потому что сколько я здесь с января, уже сколько тут всего напылилось. Поставлю на солнышко, и эта сеточка будет как новая. Так, это что за пимпочка? Комарик. У меня такая медитация утренняя. Как я хочу в душ. Правда, мои любимые. Я вся мокрая. Как мыша. Домою и в душ. Теперь надо ее с той стороны тоже помыть. Переворачивайте, Люся, пожалуйста. Давай. Ну давай. У меня же руки не трехметровые. Ты еще упираешься. Вот, уже ругаюсь сеткой. Мы тебя помоем. Будешь чистенькая. Воздушек чистенький будет идти. Уже и водичка чистая течет. На пол налила. И все, сейчас все равно буду еще контрольный выстрел. Еще раз промою весь пол. Люби, как солнце. По-моему, чистота. У меня такая медитация. Что там? Вверху посмотрю. Чисто. Да. Все чисто. Протру еще. Идеально. Сейчас течет. Понесу на балкон ее. Люблю вас, мои хорошие. Всем.
Всем божественного дня, прекрасного настроения и любви, конечно. Куда же без любви-то?